Хай, с вами канал Легенда. И сегодня я вам скину геймплей новых юнитов. Я скину ссылку этого сайта вам, когда вы наберете 50 лайков. И я скину статистику, как они атакуют, когда наберется 20 лайков. Ну, начнем. Смотрим. Сразу скажу, сразу выкидываю это видео, когда наберется 20 лайков. Сразу под видео. Смотрите, до здоровья. Как вы видите, вот 4 новых войск. Клон, Торнадо, Элитный Варвар, Громовой Колдун.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До свидания.